Вопрос. Как изменить форму накопления средств на капитальный ремонт многоквартирного дома? И кто должен быть собственником специального счета, на котором будут собираться деньги? В соответствии с законом Приморского края существует два способа формирования фонда капитальный ремонт. Это на счете регионального оператора или на специальном счете. Счет можно поменять в любой момент на основании протокола общего собрания собственников жилых помещений. Для перехода, например, если собственники хотят перейти на специальный счет, то им необходимо организовать общее собрание собственников жилых помещений, на котором обязательно нужно набрать кворум 2/3 голосов, это 67%. В случае, если они не наберут данный кворум, то этот протокол является неправомочным. И перейти они на специальный счет, естественно, не смогут. Так что собственникам необходимо поработать в этом направлении, обязательно провести собрание и обязательно набрать данные кворум, чтобы перейти на специальный счет. Обязательно, конечно, при проведении общего собрания и набирании кворума собственники жилых помещений оформляют протокол общего собрания, который обязательно направляют в фонд капитального ремонта и в Государственную жилищную инспекцию. Фонд капитального ремонта при принятии данного протокола учитывает данный протокол и в течение года собирает данные денежные средства, оплаченные ими ранее, и по истечению ровно 1 год перечисляет данные средства на их специальный счет. Собственником специального счета может быть как управляющая компания, либо ТСЖ, а также может быть и выступать и фонд капитального ремонта, владельца специального счета. Тут собственники самим необходимо принять решение, решить вопрос управляющей компании или председателем ТСЖ. Если они согласны владеть данным специальным счетом, то они могут в протоколе обозначить и обязать их быть владельцем специального счета. Если они не найдут компромисс, то в принципе фонд никому не отказывает и готов выступить как владелец специального счета.